Мы выехали с попасной первого числа. И думаю, еще, еще мы не окончательно не приехали. Мы хотим до Молдавии добраться. Да, бабушки на да, другой угу. она ага. очень нас ждет, плачет каждый день да. когда, слава богу, что вы живые и выехали угу. кто-то там остался у вас? с, с друзей, родственников, знакомых? Здесь? нет, там у вас опасно, кто-то остался или все уже выехали? нет, оставались угу. вот подружка погибла в другой день буквально, снаряд упал в дом угу. дети у нас вместе учились вот, жалко, сосед у нас взорвала его дома горят сейчас. Я сейчас не знаю, что там конкретно делается. 1 числа еще было терпимо, еще у нас крыша над головой была. Сколько вини запланируете находиться? У нас запрет на выезд за границу, взятия алименты, а у меня нет варианта, сделаем документы Загрузка за другой спасибо большое спасибо а еще, скажите, да. как позову.